Есть вопросы? Пожалуйста, задавайте. Слушайте, про Вопрос такого плана. Разрешено ли при совместном патрулировании и естественно обеспечении правопорядка Наличие в ради жилета э, РП э, э, и, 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 и наручников э, у работника охраны. Я в своем докладе останавливался на этом моменте. Значит, непосредственно спецсредства активной самообороны и пассивной самообороны. Ну, это наручники средство, пассивной самооборона это наружники разрешено использовать сотрудникам охранных фирм которые которые еще раз повторяю заключили договор с органом внутренних дел внесены в единую дислокацию и являются общественным формированием по охране общественного порядка в законном порядке зарегистрированными органами местного самоуправления, заключивший договор с, с органом внутренних дел и регулярно выставляющим на патрулирование своих сотрудников. Только в таком случае. То есть что это означает? Да, я сотрудник охранной фермы. Ну вот, вроде бы у нас по дислокации поединок, э есть экипаж, есть и мобильные маршруты, автомобилей очень много у предприятий у ваших. Вот мы заключили договор, мы на площади несем охрану в площади, какого-то имущества, витрины того же магазина, к примеру, и так далее. Но при этом я не имею права. Почему? Потому что я вроде бы с одной стороны выполняю охранные функции, но я, на меня не возложена охрана общественного порядка с одной стороны, то есть патрулирование самой и так далее. Для того, чтобы сотрудник имел право ваш, еще раз говорю, нужно создавать общественное формирование, регистрировать его в органах местного самоуправления, то есть это устав, свидетельство о регистрации, заключить договор с правоохранительным органом и конкретно постоянно взаимодействовать с ним. Массовые мероприятия, к сожалению, футбол, вы все наслышаны сейчас на устах и так далее. Когда было массовое неповиновение после футбольного матча и так далее. А ведь там же принимали и сотрудники участия в охране общественного порядка, ваших предприятий в том числе. Вместе стояли плечо-плечо и сотрудниками Беркута и другие. И в том случае, да, они в единой дислокации, они непосредственно и с Бабушкинским районом, и с УВД города заключили договора, эти предприятия, и осуществляли непосредственно функции по охране общественного порядка. Понятно. За месяц до окончания срока действия лицензии просим к нам приезжать, подавать документы. Мы за 10 дней должны подать в департамент эти документы на рассмотрение. То есть не ставьте нас в позицию, когда мы должны объясняться. За 10 дней мы должны в департамент доложить эти документы, чтобы и к вам вопросов не было, и к нам. Документы мы по почте отправляем по средам. Любое удобное время, принцип нашей работы, еще раз повторяю, для всех. У нас двери всегда открыты, начиная с 9 часов и до 7 вечера. Пожалуйста, тем более в любую. Есть дни приема и так далее. Вопросы. Мы три раза в неделю осуществляем прием граждан. Но это не значит, это официально. У нас прием граждан идет постоянно, постоянно и постоянно. Двери, принцип нашей работы, это открытые кабинеты всегда. Есть вопросы, есть сотрудники. Пожалуйста, приходите. Скажите, вот, все мы знаем, на каком уровне в разных странах находится безопасность, что э, государство финансирует э, работу даже частных предприятий. Вот скажите, пожалуйста, Николай Павлович, существует ли рычаг контроля обеспечения финансов для полноценной работы ЧОПа в Украине? Спасибо. Спасибо за вопрос. Интересный вопрос. Конечно, существует. Почему нет? Начиная с налогообложения и заканчивая пенсионным фондом. Я ответил на вопрос. А кроме того, мне, вы знаете, когда я впервые взял в руки ваш журнал, у меня есть несколько замечаний к вашему журналу. Реклама журнала хорошо, но великолепный журнал. Как тяжело вам издавать его и тратить те же финансы заработанные. Но мне бы хотелось видеть в вашем журнале большей части... Не рекламные моменты, которые спонсируют, дают возможность из издания этого журнала. Но я надеюсь, что вы объединитесь, и там больше будет острых вопросов, касающихся не только финансовой деятельности и рычагов регулирования, но и вопросов владения оружием. Вопросы передового опыта, как в охранной деятельности, может быть и развитие той же детективной деятельности. И тоже оборудование, специальное оборудование, которое непосредственно... Может использоваться вами и те же спецсредства, и те же фотографии, и те же, скажем так, и может быть часть оружейных магазинов, они с удовольствием поучаствуют в выпуске и издании этого журнала. Почему? Потому что реклама это красиво, но вот мало острых моментов я увидел в журнале. Я надеюсь, благодаря нашему взаимодействию это будет серьезный журнал. Это икон, наверное. Да, конечно. Спасибо вам. Да. Безопасности охраны, быть вопрос. Скажите, пожалуйста, мне два вопроса. Первый, что-либо, есть какая-либо у вас информация по поводу закона об охранной деятельности? И второй вопрос. Если наши сотрудники являются членами общественной организации, имеют ли они право приходить на патрулирование со своим магическим? Непосредственно. интересный вопрос, вот покрали. по краю. Ну, мне ближе те, тема к оружию, поэтому я сначала отвечу за оружие. Спецсредства травматического действия, которое находится в индивидуальном использовании, в индивидуальном использовании граждан, то есть это индивидуальное разрешение и так далее. Может использоваться гражданином, законодатель четко говорит на сегодняшний день. Это, не соверш... скажем, юридически не совсем совершенная посылка, но тем не менее. <как> Может использовать для защиты своего здоровья, для защиты э, имущества от э, преступного нападения. Если иным путем невозможно предотвратить... Э, Злочинное посягание на украинском языке звучит так. То есть, что это говорит? Казалось бы, человек идет на выполнение служебных обязанностей, да? то есть охрана общественного порядка, у него индивидуальные спецсредства травматического действия и так далее. Он может его использовать. Согласно уголовного законодательства, я говорил, что непосредственно, согласно норм Конституции, Определено право человека на владение оружием, определено право на его использование. И на владельца оружия лежит обязанность, даже если он владелец непосредственно, и при нем совершается преступление, то он непосредственно обязан, как согласно Конституции Украины, применить все действия для пресечения этого преступного действия. То есть угроза реальная, явная и так далее. Почему? Потому что норма в уголовном законодательстве как бездействие, она может быть применена к нему. Он мог путем применения, причинения вреда, используя свое средство травматического действия, пресечь уголовно наказуемое деяние и задержать преступника. То есть я называю эту ситуацию нестыковка норм. Норм права. Почему? Потому что одна норма права, она и не противоречит, но и в то же время она не регламентирует эту позицию. Сотрудник милиции, выполняя свои служебные обязанности, я вам скажу в последнее время, он ходит с травматическим пистолетом, а не с табельным оружием. В большинстве своих случаев. Он становится субъектом противоречия этих норм права, естественно, Становится. Почему? Потому что выходя на охрану общественного порядка, ему конкретно предписано получить табельное оружие и использовать его. Поэтому вот, и чтобы ясность была в законодательстве, и чтобы суды не могли рассматривать в ту или иную сторону эти моменты все, например, я видел бы непосредственно предложения, которые в том числе и в вашей ассоциации вынесутся при нашей поддержке на кабинет министров, для упорядочения норм этих отношений. Если вот непосредственно закон об охране, который там да, готовится, да, он, он готовится, но он настолько сырой, он не предусматривает вот это вот, что ну, даже в комиссию по нормотворческой деятельности невозможно куда посылать, давать в комиссию и так далее. А ведь и любой нормативный документ, он прежде всего должен что пройти? Пройти жизненную необходимость. Так или нет? Жизненная необходимость появляется когда? Когда непосредственно субъекты, субъекты мы не будем говорить федерации, мы будем говорить субъекты правоотношений. Они вступают в такие отношения, когда возникают определенные моменты. И предложение, если еще раз повторяю, ну да, Легион в своем журнале напишет, вот такое место. Ну посмотрят, а ну Федорович разберись, что там за как тебя пишет, сверху мне позволят. То это будет одно. А вот если вы все напишите, да используете непосредственные средства печати, и определенную процедуру подачи, рассмотрения этих нормативных документов, да, непосредственно та же комиссия, она куда, она на главу этот проект закона вынесет. А вы скажите свои предложения, ведь здравые умы и здравый смысл существует во всем, так или нет. Поэтому если вот в стороне находиться, то мы вынуждены будем вот эту вот правовую нестыковку нормативных актов и дальше рассматривать свои жизнедеятельности. А если мы будем жить, творить, и обсуждать эти вопросы, то непосредственно мы облегчим деятельность нашему Верховному Совету, который примет закон, так или нет. Хотя ко мне и очень много, чтобы продвинуть, протолкнуть и так далее. Тем более, что ну и подход-то не совсем здоровый к этой деятельности.